Вот сегодня, 13 апреля 2025 года, мы начинаем вот новый объект. Вот. Это каркасный дом. Сейчас его надо приподнять и залить фундамента. Вот. Тут в таком состоянии, вот так. Здесь нижние балки сгнили, они внизу в земле. То есть это снутри вот такого плана балки. Они сгнили просто. Сейчас их поменять. Все, и потом приподнять вот эти. Все. Это сооружение, то есть дом. Вот. Такого плана. Нижние балки все сгнили. Просто. Вон там тоже ничего нету. Сейчас придется вот это поднять.